Ежегодный костерник собрал в Селинском парке почитателей авторской песни. Каждый желающий мог спеть песню или прочесть стихи. Наша съемочная группа присоединилась к уютному вечеру. Проведение костерников под открытым небом берет свое начало с советского времени. Традиция не забыта. На костернике «Звуки улиц» каждый может проявить себя творчески. Подготовка к мероприятию началась за несколько часов до начала. В центре импровизированная сцена, декорации, виниловые пластинки и плакаты с музыкантами. Вечер обещает быть музыкальным. Не знаешь, чего ожидать, сколько придет людей, какая будет погода, но именно это ожидание, оно, знаете, держит волнение. И ты потом видишь перед собой, что происходит, и кайфуешь. Инициаторами костерника выступило творческое объединение «Красный зонт». Коллектив завоевал доверие творческой молодежи, организации множества культурных мероприятий. А в этот вечер со сцены звучали авторские песни и стихи. Не забыли и про каверы известных песен. Когда-то на этом месте стояла парашютная вышка. Сегодня пространство для душевных посиделок у костра. В воздухе царит приятная атмосфера спокойствия и уюта. Укутавшись в теплые пледы, гости и участники будто побывали на последнем дне детского лагеря. Ну, получается, я здесь второй раз, и очень нравится общая атмосфера. Все люди сплочаются, чтобы послушать песни, и люди показывают свой талант, свое творчество. Очень атмосферно, мне очень нравится здесь. Вот. Сами выступать будете? Нет, как зритель только участвую. В Комсомольске костерник проходит дважды в год. Следующий будет в сентябре. А в июле в Хабаровске пройдет музыкально-поэтический вечер, организатором которого выступит также «Красный зонт». Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы. Не заменят никогда свободы. Алиса Барская, Евгений Кокаров для новостей.